Приветствую всех, кто ищет вдохновение и хочет научиться вышивке. Меня зовут Алексей Краснов, и сегодня в этом мастер-классе я научу вас, как пришивать кристаллы пришивные с помощью люневильского крючка. Не все этот прием знают, многие пришивают эти кристаллы иголкой, но крючком пришивать такие кристаллы тоже можно. Давайте расскажу, как это делается. Для того, чтобы сформировать простую строчку из пришивных кристаллов, нам нужно с вами поставить закрепку. Ставим закрепку, обрезаем нить. Теперь берем кристалл и подкладываем его в нашу строчку. Подхватываем петлю и хватаем кристалл за отверстие. Провязываем в отверстие, потом стоп-стежок тоже в отверстие и уходим в край. Тут тоже стоп-стежок. После чего мы проходим под кристаллом на его длину. То есть мы смотрим, все правильно. Провязываем петельку. Дальше сразу провязываем в отверстие, еще раз стоп-стежок в отверстие и выходим в край. Берем с вами следующий кристалл, подтягиваем его, провязываем сначала в отверстие, стоп-стежок в отверстие, в край, стоп-стежок. Потом протягиваем петлю под кристаллом, провязываем петлю, ставим стоп-стежок и прихватываем через отверстие. Стоп-стежок через отверстие. И провязываем через край. Следующий кристалл. И так до конца нашей строчки. Ставим закрепку под кристаллом, вытягиваем нить и обрезаем. Вот так у нас с вами должно получиться. Все наши петельки с внешней стороны, как и должно быть при игольной вышивке. Но единственное, с помощью крючка мы делаем так, чтобы у нас большая часть ниток оказалась между кристаллом и органзой. То есть у нас на изнаночной стороне всего лишь одна будет протяжка от отверстия до отверстия. А теперь давайте поэкспериментируем с другими формами кристалла. В следующей строчке я буду использовать вот такие вот пришивные кристаллы круглой формы. Очень популярные, встречаются у всех производителей, но я решил еще туда внедрить
скажем так, в строчку компоненты для бижутерии, а именно металлические бусины. Вот, очень интересно, как это будет смотреться. Так, начнем мы с вами с кристалла. Пришиваем кристалл, как в первом случае, через отверстие, стоп-стежок через отверстие и в край. Стоп-стежок. Делаем протяжку под кристаллом. Стоп-стежок. Хватаемся за отверстие. Провязываем стоп-стежок и через край. И вот здесь я хочу добавить металлические бусины, металлический бисер. Это, по-моему, 4 миллиметра. Просто проставить их между кристаллами. По-моему, неплохо. Да, симпатично выглядит. И продолжаем в том же духе. Стоп-стежок через край. Делаем протяжку. Хватаем отверстие через край и провязываем бисеринку. Очень симпатично получилось, на мой взгляд. Здесь это выглядит куда эффектнее, чем на видео. Вот. Дальше мы с вами попришиваем вот такие, тоже круглые, но мы их попришиваем с жемчугом. Там у нас будет жемчуг и спиральные бусины, тоже, которые, кстати, используются в бижутерии. Совместим то, что кажется несовместимым. Вообще, на самом деле, пришить можно все, в чем есть отверстие. То есть, если есть отверстие, то мы это можем пришить. Имеем полное право, просто мы должны знать последствия материала, как он будет себя вести, можно будет ли его стирать, или это, к примеру, у нас какая-то интерьерная история. Вот. Поэтому, когда мы экспериментируем с любыми материалами, а потом уже делаем выводы, насколько это практично. Вот. И нужна ли нам эта практичность. То есть мне захотелось вот такую вот историю, жемчуг. Ну и ладно. Жемчуг и вот такие вот бусины спиральные. Попробуем это туда внедрить. В третьей строчке было решено жемчуг заменить на бисер. Ну вот, у нас будут металлические спиральные бусины. 11-й тоха никелированный, тоже в цвет бусин, и сами кристаллы. Давайте попробуем, как будет так смотреться. Начинается все с закрепки. Подгоняем.
Делаем набор. Бисерина, бусина, бисерина. И провязываем эту историю. Симпатично получилось. Такое хорошо поместится на джинсовку. Ну или на какой-нибудь край твидового жакета. Так. Благодарю за просмотр этого мастер-класса. Надеюсь, данная техника станет отличным подспорьем в вашем рукоделии или творчестве, или работе над вашими вышивками. Экспериментируйте с формами, пробуйте новые материалы, и пусть вас ведет ваша фантазия.